Так, рад всех приветствовать на канале. Всем здравствуйте. Знаете, в последнее время очень такая интересная тема храпа. Она всегда бывает зимой, поскольку часто обостряются хронические насморки. И вечно находятся доктора, которые предлагают решить этот вопрос хирургическим, путем либо удаления язычка мягкого неба у валиополиотопластики, либо просто септопластики, пластики перегородки носа. Но это еще хоть куда не шло. Некоторые пытаются решить вопрос с гормонами, некоторые промывалками. Если храп у ребенка, сразу же говорят, что это аденоиды, храпим аденоидами. Значит, запомните, мы храпим всегда соплями. То есть слизь гнойным отделяем. И надо просто убрать эти сопельки, убить бактерию, восстановить выделение слизи, восстановить отток слизи. Это лечится медикаментозно. Максимум физиотерапии в виде терапевтического лазера. Пожалуйста, не идите на хирургическое вмешательство, там, где оно не нужно, и даже бывает вредно и инвалидизирующе в данном случае. Берегите себя и своих деток. Пока-пока.